Всем привет, мы начинаем играть. Начинаем бежать, зелень, Как лето. А они подвал. Папа, ты что сделал такой? Да, я сделал, чтобы лучше было видно. Куда бежать, зачем бежать. Давайте ставьте уже бомбу. Бамбу. Это даже без времени. Бомба заложена. Ползите, гады, ползите, власти. Вон он. На, ну, тюх. Да ты, ну уходи, ты чё, он вылез. Капец. Так вот тот же второй и вылез. Вовремя так. Глянь, много. Сколько. Бегают бестолково. Ничего не понятно. Да, и этого сразу. Ну хоть бомба. Бомба сделала свое дело. Без бомбы и ни туда, и ни сюда. Нормально, ты сюда. Калашик это всегда хорошо. Это все тут как-то так непонятно. Как говорится, без перчаток. да, как говорится, пока Ой, поймешь, что за нафиг, уже все наш пофиг. умер или что с ним случилось? Да, сердечный приступ. Меня тоже видела. Да. Там не показывалось, что он умер или что-то. От обезвоживания. Лето, жара, а у него воды нет. Он бомбони побежал. Видишь, а их два там. Я даже поняла, не должны. Два брата акробата, блин. Отец он скачет. А, те на авантюре сейчас бомбы. Да? Я только один хожу. Это хорошо, Да. что они защищают. Да четыре, двое отсюда целится в одного. Тоже мне стрелок нет. Все. Все, не разопили. Не разопустил. Взлетел, как птица. Он даже не начинал. А, он ее хотел ножиком порезать. Вот это не надо было ножиком в бамбу совать. Он даже не хотел ее раздушить. Да, самый верный способ это ее ножиком порезать. Что вы друг друга тыкаете? Что вы тыкаете? Это разогревчик. Какой разогревчик? Чтобы быстрее бежал. Вот уже он разогревчик. Выскочил. В смысле Да. 88? Если по нему больше будет. Конечно больше. Ты больше попал, у него не осталось ничего. А так он, видишь, живчик бегает еще. Бинтик приложил и побежал. Откуда я знаю? Он же ж бегает как-то. Видишь, 12 хп. Видишь, поставь его. Я вот тебя поставил. 12 хп, а он бегает. Вот этого еще пока прибьешь, блин. Будь здоров. Ой, меня лопать. Ага, да, Это очень... технический шоколад. Ловкости, не шероховатости. Эти уже карту хотят сменить. Это прямо наш карта. Да какая разница, хорошая. Семантия. А они хотят на анимус. Там один еще спецназовец где-то бегает. Вон он, все. Ай, Ну, мы победили. короче, вы как-то на лоха выходите. Вытягиваете, блин, Бомбей. Если бы не Бомбей, то вам бы был капец. Ну я просто, я без разогрева, я это как... Ну так видишь, теперь узнал. Видишь, знак висит. Туда и надо. Ага, ты вот так вот. Да. Ты ж не тупой, они же будут отсюда они, вот так ну вот выходить и туда. И не знают, что ты на крыше. Я понял. Вон один уже ползет.
На, чика бамбуль. Там еще один где-то шел. Не знаю. А, короче, его принять. Что-то твои выскочили, блин, как школьники в столовую. А мы пошли за ними. Они знают, куда идти. Нет, там Они чего? во-во-во-во-во, там вниз, Ой, что ты я птицу знаю. ты ловишь? Птица в лучшем случае на голову насрет и полетит дальше. А у этого свинец. Я уже спуститься или что? Да я вот не Да знаю, не, сколько они их сейчас... там. Вон, там наши, и Двое. они сейчас обойдут. Вон, к тебе уже еще А, один да, там на карте видно. что там. коллега прилез. Тоже, говорит, хорошо тут. Вон. Ты там- Я думал, что это... Я уже за кстати, тебя спрятался. Да слазь уже ищи я того думала, одного что там бедолагу. Он где-то там прикинул, где-то один-одинешенок сховался, ушами закрылся и плачет. Давай ищи Потому его. что и так Ну вот он. бомба. Ай, бомба. А то ж ты крутил по сторонам. Что ты выкручивал? Мне не понятно. Спал. Ты пришел играть или птицы рассматривать? Я его искал. Искал вверху. Смотри, я смотрю. Да. Класс. Это пошло. Это зашло. Его Это зачет. только я был показывать. Почему мне никогда бомбу не дают? Да дадут тебе бамбу. Это... Дайте бамбу. Сейчас тебе по бомбе дадут. Ну и что? Ну вот это ж ты просто типа на лоха. Сидишь и ждешь, пока не выйдет. Ну тогда они же или оттуда пойдут, или отсюда пойдут. А я их Он буду к тебе- здесь выжидать. Вот так. К тебе кулега вышел. Вот он сразу туда. А я буду. А ты сюда, поближе. Правильно. Вот иди, Я вот. думал, что он отскочит. А он не отскочил. Да, их там много. Пока одного. Что, ну, сколько палил, где они взялись, как... Или что, мы убили сначала Ой, этого? сначала этого, блин. Потом этого, потом другого. А их тут высыпало, как ночью тараканов на кухне. Такой же прицел, как и у тебя тогда был. Помнишь? Класс. Вот это класс. Идет, слышишь, 7 хп идет и даже не хромает. Я сейчас запрыгну. Да. Да. Да, я такая вещи. Один челик его и убил. И упали на землю. Да, дружно. Вот, ты просил бомбу? На тебе О. бомбу. Если бы полетели. Да, вот там на крыше и Стас. По-моему, не отсюда во все лес. Не знаю. Так, осторожненько, на цыпочках. Их уже 3 коллеги там осталось. Давай уходим, а то еще и бомбой нас накроет. Эти разрушениями дали. Видел, у меня дали. Давай, ищи их, Не ищи, где они тут. Где был челик? Был челик, уже нет. Там. Отойди! Да. Отходи. Вон он один из двоих. И догони его и сделай его, сволочь. Вон он наверх побежал. А, он бамбу твою хочет снять. Я знаю. Все, не сниму. И он умер. Все, нам даже его не пришлось. Да. Да эти, то карту поменять, то кикнуть кого-то. Ну кикни их. Ничего нет. Блин, сейчас мы карту поменяем, да? Фу. То, что мы карту поменяем. Но. Че вы туда побежали? Ну он туда он смог. Вон, нет, свой. Вот и ладно. А вот это не свой. Блин, я банихопил. Ну вот пока ты бенихопил, он тебе в бенихоп засунул Нас две же не на пули. колесиках. Не на колесиках. Поэтому Поэтому бенихоп отменяется. А там свой бежит, что ты там ждешь? Да кидай уже. там своего нет, там Да вон он выбежал.
Нет. Вот, свой же. ж. Ну, такой, ну, так было. Платочки, значит свой, бабушка. Бабушка приехала. Давай, слазь. Там еще кто-то есть. Их еще 3. Я им всем... Я их всех убил, видел? Да, что Я там у только- них было по чуть-чуть. Нет, я одного убил в голову. Подожди, себе можно запрыгнуть? Можно было бы. Не, я думал, что это какая-то закрытие. Блин, вы 1 на 1 остались. Тебе хоть бамбу пойди положи. Если время есть. Ай-яй-яй-яй-яй. Убили негра, убили. Ни за что не прошу. Ты А у даже него реакция плохая, да? Не, увидела, я только прошел. Видел, только ты ему 52 снес, а он тебя убил. Ну, А так я- реакция у него нет. Не, ну, давай опять на эту нычку пойду. Иди. О, да. Ка! А не упала птица, Это значит не бессмертно. попала. Нет, это О, ваша уже бамбу заложила. Да. Кэшбэк. Все, смог. Что ты смог, не понятно. вот, видишь, она- Стреляй. А, там где-то... Давай, я давай, видел. давай, давай, Там давай, давай, стреляли, ну. значит, Раз, вон он, гадина фашистка немецкая подлючая. Не добежала. подожди, что это у меня было за згас- А, всё, забыл. Давайте, давай, скажи, кто последний, тот идиот. И побежали. Побежали, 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 побежали. Кидай сразу же сразу. Да. Сам приебайся, как будто ты так бежишь. Да кидай, идёшь. шо. Так да, ну. План Б. Заходим под флешку вообще-то. Оп. Почка классная. Нет, почка нам не надо. Свои. Да, Собратья террористы. да. Без разогрева. Так. Куда я так, иду? так. Вот, видишь. Я не понимаю, куда я иду. Да А, какая разница? я пошел по самому дну. Все, террористы победили. Тяжело было, конечно. Еле тащили. Но втащили. Кто-то там. Первый убийца. Это уже хорошо.